Улицы индийского Бангалора тонут в токсичной пене. Белыми хлопьями заполнены автодороги и тротуары. Люди жалуются на удушье и головокружение, которое вызывает едкий запах. А кто-то и на ожоги, появившиеся на коже после соприкосновения с пеной. Причина всему – местное озеро, находящееся прямо возле городской черты. Десятилетиями в него сбрасывали неочищенные химические отходы и сточные воды. А с приходом затяжных дождей, которые будто взбивают токсичную эмульсию, все окрестности превращаются в большую пенную ванну. Власти пока никаких радикальных мер не принимают. Бангалор считается индийским наукоградом. Там расположены многие высокотехнологичные производства, в том числе и оборонные.